Знову будемо жити на Україні вільні і святі, бо нікуди ту правду миру, діти, Що край цей наш, на віки твій і мій О, друже, ось тепер ти не журись. Хоча війна і горе через край, весна сармар сміється Подивися, ми не завжди зима, і море, знай. що зацвітуться, дивиш на віково хати. Повій, бо все ще крутиться земля. Недовго нам зосталося чекати, весна вже біль наш, бережно стіля, веселка храм Софію захищає, а Київ ангел сам собою прикриє. Бо небо щось таке вірить, знає, що сам Господь біду від нас, від Отож, молитві силими. І станемо знову, як в усі віки, ми з нею зможем, браття, знову зможемо Воскреснути, як давні роки, Не вперше шорти пруть, як та лавина, на Київ наш, без нього їм ніяк, та на трозі знов знака, як віра у Бога і його навіть добрий знак. Бо все в руках у Бога зацвітає, Він бачить все, він з нами назавжди. І план для Києва. Він добрий. Знаю, має. Ти дружевір.

А Видели? что не так? Ну, ну, самым... по, по украинскому телевидению что Все не храмы, все веселка накрыла. А, а, да. а потом да, через три дня слова. еще Мягко. ангел да, накрыл. Да, да, я все. Да. Ну я еще тогда украинская, одна, если вы не против. Не против. <реклама> не, знаете, что я самая первая в своем стихотворении, как только-только началась война. Это было 27 февраля. Помните, Путин сказал, нравится, не нравится, Терпи теперь ну, да, А да, да, это же песня да, такая блатная русская да, есть, что да. насильник насилует мертвую красавицу. И говорит нравится не нравится терпи теперь красавиц. Представляете? А -а -а. И он эту песню цитирует. Нет, она терпи красавица, спи моя красавица. Нравится, не нравится, а Украина справится, не сдаст ни Киева, ни Бучу, веди бьем цю навалу сучу. Нравится, не нравится. Терпи теперь, красавица, Россия, стерва ты безумна. Ой, как же боляче-то сумно смотреть на страшную войну и клясть великую страну, яка детей своих послала, яка ордою убивцей стала того, что дорого, бесценно, что жизнью мы зовем несменно. Но свет в очах ваших погас, нет больше совести у вас. Вы нас горила в тем в огне, что запалили вы, свои. Ведь за границами, за ваши еще живут родные, наши Та и вони чемусь молчат. Не до снаги їм им правду знать про эту страшную войну? Но не убьет она страну, Що ведь дихає незламно, а вы зі зброєю незванно пришли как напасть, как беда. Но ваш корабль пошел туда, и вы туда, все на дно, у пекло, у питьму, в, в багно. Вы все там скоро очутитесь, и с мамой вашей не проститесь. Вы наш простите. не верите теперь, куда сынок. к мамочку свою, верни меня домой. Молю, вин плачет, наче карпады, вин без надежды и без сына, Но все твердит, не знал, не ведал. Он без что предал не только мамы и себя. Святую все сюда придя. На землю мирную ко всем. Она не верила совсем, что можно так и остаться, Да ей никогда вам не ждать, сынки Россиюшки своей. Мы не одни с вами кровей, У нас по жилах кровь-то Та, что воюет, и почему? Она вас спалит и убьет, Ничто вас больше не спасет. Грех ваш страшный, Господь, не любит, Он вас усудит, всех усудит Затюру с рукой, вас уже не жаль. Весь мир с землею мирной плачет, А это приговор, и значит, Геть забиратися с земли, чтобы не казали там в Кремлі Пора, пацанчик, уже. хай пустота в вашей душе, За вами ж гадю вся і И непрощение в очах За все разрушенное вами. Ну что ж, выгоняйте сами, Смерть сіяли, смерть знайшли. Геть все пошли, все геть ідіть, Все гадь пошли, а вот земля, Что вы топтали, неважно, Знали или не знали, Она ведротится людьми, Заповниться життям, детьми, она так больно зацветет, Россию уже ничто не ждет. Она у забуття піде. добро ее уже не ждет, а Путин відчуває крах, Та все ще в брендовых трусах. Он бьется, бьется головой, забыл давно уже покой. Уже в бункере его дира. Пора в жену, уже пора, тебе туда дай братчик твой. то еще програв встань и бей. Он Гитлер, он чумной фашист. А ты такой же, ты расист. Так бейся ж Путина к стену. програв ты всю свою войну. Пустили шпулю себе в лоб. И в гроб давай, скорее в гроб. Вообще, надо. Это без слов. Это да, надо. Жалко, что Юдина и немая. Она тоже вот именно это. А мы уже вечером это просто ее просто позов это, позовем ее на чай. Ага. Ю та там тоже девочка, она любит вот именно. Не, вообще шикарно.